Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Продолжает работу группа совместного центра по контролю и координации вопросов прекращения огня на Донбассе. Об этом сообщил заместитель и руководитель инфоцентра СНБО Владимир Полевой. В ее, в ее состав входят представители украинских вооруженных сил, мониторинговая группа ОБСЕ, а также российские военные, которые сейчас проводят переговоры с боевиками в Донецке. Российские представники на чолі з заступником головнокомандувача Российские представители во главе с заместителем главнокомандующего сухопутными войсками Российской Федерации генерал-лейтенантом Ленцовым Александром Ивановичем сейчас находятся в Донецке. До часа ночи там проходила встреча россиян с представителями незаконных вооруженных формирований относительно установления режима тишины. На данный момент российские представители не вернулись. Результатов этой встречи мы не имеем. Мы не тем временем силы АТО продолжают удерживать занятые ранее территории, охраняют важные стратегические объекты обеспечивают изоляцию кризисных районов. Наиболее сложная ситуация вблизи Дебальцева Донецкой области, сообщают в пресс-центре антитеррористической операции. За последние сутки банформирование неоднократно обстреливали украинские позиции в районе Фрунзе, Богдановки, Малоорловки, Попасная, на Кургане, Саурмагила. Боевиками была предпринята неудачная попытка штурма населенного пункта Никишина. В районе Мариуполя сила АТО полностью контролирует ситуацию и обеспечивает безопасность жителей. Также украинские военные удерживают стратегический объект – Донецкий аэропорт. Боевики продолжают, завдавать... Боевики продолжают приносить бедствия жителям Донбасса и уничтожать инфраструктуру региона. Так, в результате минометного обстрела населенного пункта счастья, разрушением подверглась местная больница, а также несколько гражданских сооружений. Погибла одна женщина и ранены 16 местных жителей, из них трое в тяжелом состоянии. Ночь в Донецке прошла спокойно, однако уже с утра в городе слышны артиллерийские залпы из тяжелых орудий, сообщают в местном горсовете. Тем не менее, коммунальщики устранят перебои с водоснабжением в некоторых районах. Накануне не смог запуститься южный водопроводный узел, а Петровский и Кировский набрали недостаточное количество воды, поэтому в районах ее подавали всего лишь час. Мы лежали в спальне, смотрели телевизор. Где-то без 15.11 вечера. 22.45. 22.45, да. Услышали взрыв. Попытались выбежать. Не получилось, потому что взрывной волной захлопнула дверь. Мы упали на пол. Когда прекратился обстрел, мы выскочили, увидели, что у соседей горит крыша. Так как воду дают по часам, в 10 часов вечера уже воды не было. Мы кинули в водоеме у нас, ну, водоем, кинули туда насос и пытались тушить крышу, пока приедут пожарные, ну, как-то помочь соседям. СБУ совместно с МВД задержала оборотня в погонах. Майор милиции из Донецкой области был одним из руководителей диверсионной группы бандформирования «Восток». Основную его часть задержали 21 сентября. Группа планировала провести теракты в Мариуполе и прилегающих районах. Майор Оборотень занимался организацией нападения на городское управление МВД и помогал диверсиантам беспрепятственно попадать в Мариуполь. У задержанного изъято оружие и боеприпасы. Нацгвардия получила 10 танков Т-64, которые по контракту должны были отправиться в Конго. Об этом сообщил командующий Нацгвардии Степан Полторак. Технику модернизировали на заводе имени Малышева. После завершения обучения экипажи танки направят в зону АТО. По словам Степана Полторака, продолжается подготовка личного состава Нацгвардии и техники к зиме. На сегодняшний день и бойцы, и машины готовы к работе в зимних условиях на 98%. Новую технику в зоне АТО получат и пограничники. В ночь на субботу из столичной воинской части Госпогранслужбы на восточный рубеж страны выехали 6 БТРов, 8 КРАЗов и 3 микроавтобуса. Колонна также везет пограничникам зимнюю экипировку. БТРы прошли капитальный ремонт на Николаевском бронетанковом заводе. Сейчас там модернизируют новую партию техники. Всего для Госпогранслужбы отремонтировано 20 БТРов и 50 КРАЗов. Уже через несколько дней на границу в зону АТО отправится на колонна машин. Центральная избирательная комиссия завершила регистрацию народных депутатов на парламентские выборы. В них примут участие 29 политических партий. Цик уже провела жеребьевку и определила номер партий для размещения их названий в избирательном бюллетене. Напомним, внеочередные выборы Верховного Раду Украины состоятся 26 октября. Окончательного решения на трехсторонних газовых переговорах не принято, никакие документы не подписывались. Об этом написал в своем фейсбуке глава «Нафтогаза» Андрей Коболев. Напомню, вчера еврокомиссар по энергетике Гюнтер Эттингер сообщил, что «Газпром» поставит Украине в ближайшее время 5 миллиардов кубометров газа по цене 385 долларов за тысячу кубов, если Киев оплатит до конца октября 2 миллиарда долларов долга, а до конца года еще 1 миллиард 100 миллионов. Министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан подтвердил намерение платить сумму в 3 миллиарда 100 миллионов долларов, но при условии, что это будет оплата за поставки будущих периодов. Необходимая сумма находится на счету Национального банка Украины. Кроме того, Россия может возобновить поставки голубого топлива в нашу страну при условии оплаты части долга. Речь идет о 5 миллиардах кубометров ресурса по цене 385 долларов за тысячу кубов. Всех временных переселенцев из Крыма и Донбасса к зиме обеспечат отапливаемым жильем. Об этом сообщил заместитель главы ГосЧС Василий Стоецкий. Он отметил, что региональные штабы с местными органами власти подготовили более тысячи объектов для размещения 18 тысяч человек. Кроме того, для комплексного решения проблем переселенцев разработан план действий центральных и местных органов власти. Он касается подготовки помещений к наступлению холодов, переселения туда людей и контроля за соблюдением нормальных условий жизни в этих домах. К зиме готовят и разрушенные террористами, но уже освобожденные города Донбасса. По оперативным данным, в родные дома уже вернулись более 60 тысяч человек. Вместе с тем общее количество временных преселенцев более 330 тысяч человек. Межведомственный координационный штаб оказывает помощь людям как в расселении, так и в решении различных бытовых и социальных проблем. Кроме того, правительство подготовило и ряд соответствующих постановлений. Будет загальнодержавный облик, это будет загальнодержавная программа щодо облику Будет общегосударственная программа по учету, будут выдаваться соответствующие справки, согласно которым перемещенные лица имеют право соответствующим образом получать социальные льготы, устраивать детей в школу, детские сады, больницу. Будет предоставляться на основе этой регистрации соответствующая адресная помощь. Также зафиксируют четкие убытки той или иной семьи по месту жительства и будет предоставляться соответствующее возмещение за разрушенную квартиру, разрушенный дом и так далее надаватися відповідне відшкодування за зруйновану квартиру, зруйнований будинок и так далее. Германия в ближайшее время отправит в Украину 75 грузовиков с гуманитарной помощью. Большей частью груз будет состоять из товаров первой необходимости во время зимнего периода. Немецкий гуманитарный конвой должен прибыть в Украину в середине октября. Вещи отдадут при посредничестве Красного Креста. А до ноября в Украину привезут партию сборных домиковых. Их возведут в Запорожской, Днепропетровской, Харьковской областях. Ожидается, что в таких временных конструкциях смогут перезимовать до 4000 тысяч человек. Зарубежные турфирмы не рекомендуют своим гражданам ехать в Украину. Но спрос на поездки в нашу страну все же есть, утверждают эксперты. Как отечественные гуру туристической области работают над повышением имиджа страны, расскажет Екатерина Доброгорская. Туризм – одна из самых чувствительных к изменениям отраслей. И вследствие событий последнего года больше всего пострадал именно въездной туризм, говорят эксперты. Зарубежные страховые компании, турфирмы и авиаперевозчики не гарантируют безопасность в Украине. Хотя спрос к нашей стране есть. И по сравнению с прошлым годом он увеличился. Запросов очень много. То есть запросы из Евросоюза, из Канады, из Америки, из многих стран. Украина, конечно, очень интересной стала своим таким вот противостоянием и культурой. И вот ну, всей ситуации, и туристов будет много. И для этого, чтобы мы их смогли принять на должном уровне, конечно, мы уже сейчас должны много сделать. Эксперты констатируют 2014 год внутреннего туризма. Рост патриотизма повлиял на то, что украинцы заинтересовались своей историей и культурой, а усталость от негативных новостей вызвала желание, пусть и ненадолго, но все же отвлечься, не выезжая из родной страны где-то середины лета начали ходить экскурсии, начали наши люди выходить из домов и посещать культурные мероприятия. Смотрите, как много стало фестивалей различных, различных в разных уголках Киева гастрономических таких каких-то вот сумасшедший такой формат барахолки это такое общение прежде всего людей один из таких фестивалей пройдет в эти выходные в столице киевляне и гости города смогут посетить мероприятие на одной из исторических улиц Киева на Андреевском спуске впервые музеи театры отели и рестораны откроют свои двери и представят свою фестивальную программу тут будут и мастер-классы и дегустации и театральные флешмобы и бесплатные экскурсии Можливо нам более-менее Возможно, нам удастся сделать эти фестивали регулярными, потому что, как мне кажется, привлечь внимание к этой улице нужно не через конфликт, а через творчество и сотворчество. Это более плодотворный путь к улучшению городской среды міського середовища. Организаторы рассказывают, подобные фестивали привлекают не только внутреннего туриста, но и положительно влияют на имидж страны. Ведь сейчас особенно важно показать миру, что в Украине можно хорошо и безопасно провести время, а украинцы очень дружелюбный и миролюбивый народ. Екатерина Доброгорская, Ярослав Калашников, БТБ. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее, хороших выходных.